Друзі, усім привіт! Нащо ж вже у п'ятницю, 10 жовтня о 21.45 відбудеться матч відбора. Чемпіонат світу 2026 року. Групповой этап. Группа D сборная Франции Дидье де Шама. У было дома, у Париже, на стадионе Парк де Пренс. Сборная Франции принимает сборную команду Азербайджана. Сегодня, друзья, хочу с вами поговорить про сборную. Франции про сбирную команду Азербайджана. Друзья, ну давайте уже говорить про все по порядку. А ты ведь команды за всю историю встречалась между собой двичи. И во всех двух выпадках перемогала Франция. Команда встречалась на отборе на чемпионат Европы 1996 года. И с рахунком 0.2 2 13 грудня 1994 года сборная Франции с рахунком 0-2 на выезде обиграла Азербайджан. Но последний матч все команды провели 6-го вересня 1995 года. Тогда французы разгромили Азербайджан с рахунком 10-0. 10-0 Франция разгромила Азербайджан. Это был последний матч между всеми командами в истории. Это было... Ну, чтоб вы разумели, друзья, 30 роки тому назад. Зачем еще? Э, Не одно поколение уже прошло. Не одно поколение прошло. Вот, ну, таким чином, если брать историю, то вы два матча, французы в обох матчах перемагали, и 12 мечей забили ворота Азербайджана в этих двух матчах. В Азербайджанах принуждены меча. А против французов не было. В целом, педапечный Диди Деншам, если брать последние 5 матчей, была одна поразка, испанцам проиграли, ну, проиграли я, 4-5. Команда проиграла педапечным Луиса Дел Фуэнте. Але... и 4 перемоги. Вот хорватов перемогли, с немцев Немеччина обиграла. Дуже сильно сборную Немеччина команда обиграла. 8 червня с рахунком 0-2. Туде Красто, Кильян Бапе, там Майкл Алисе. Забывал за французов. В Украину играл, помятаем этот матч, да, 5 вересня. Майкл Алиса, Кильян Бапе. Ну, французы там, да, по делу. Перемогли, хоть в принципе, Украина достойно выглядела. Все трешки могла могла Украина между зайчики тут зацепиться, ну и убегал исландцев 2-1, поэтому мы пропустили, ну, Келен Бапе и Берли Брикалан забили два мяча, сделали, в принципе, свою работу, как бы нападающие, да, как супербомбардиры. Ну и пронес французам дуже важку перемогу. Еще сказать про Азербайджан, то не надо было прям три поразки, две ничьих, ну была нечестная твой, Белоруссия весь 0-2. Угорщине 1-2 проиграл, хотя, в принципе, с угорцами мне Азербайджан сподобался. Ну, вот разгромная поразка исландцам 0-5, звильнение, соответственно, Сантуша. Ну, не с Украины, при этом, э -э, где Азербайджан, в принципе, не считали фаворитом, команда смогла всех удивить и забрала очки Украины Георгий Судаков на 50 й Рахунок открыл, э -э, но Махмудов... Реализовал 11-метровый. 11-метровый Махмудов как следует реализовал. И, соответственно, друзья, Азербайджан забирает... Друзья, друзья, я хочет так сказать, другуці, очко. Можно вот цей заликовый пункт в моей мы может его принесет Азербайджану плоды. А почему бы и нет? знаете, вот это, мне кажется, вот это даже не час Украины, может как-то Азербайджан зараз на пакетах завести. И я вам хочу сказать, что Азербайджан сейчас может завестись вообще не на шутку. А вот вообще не на шутку. И по это дело, что Франция явный фаворит и команды Евдома, в дома, на Парде Пренс, французы. Там, я не знаю, там кожен футболист французов, я не знаю, там кожан футболист Франции. Там на каждую позицию вообще, да. Там хоть три состава можно французов выпускать, и есть гарантия, что они могут взять тот же чемпионат мира. Чтоб, ну, чтобы друзья понимали, сборная Франции, вице-чемпион света, финалист минулого чемпионата, ну, по реальному чемпионату 2022, где Аргентина выиграла. Это французы могли так уж выиграть? Могли. Все только в серии пенальти решалось там, друзья. Ну, тут говорить нечего. Франция сборная высшего класса. Те літні зборна це один із фаворитів, щоб ви просто понимали дані на нишній чемпіонат світу. Звісно, французи будуть читати явним од, одним із головних фаворитів на перемогу на чемпіонат світу в 2026 році, який провів сполучення штатах Америки. Ну, на підопечних, да, на Азербайджан немає тиска. Де піщи Айхана Абасова, звичайно, що приїжджає на Парк Де Пренс як не фаворити. Понятно. А знаете, как бывает, в принципе, на Азербайджан ничего давить не будет. Ну, все прекрасно понимают, да, что Франция фаворит. Я думаю, что Азербайджан ну, просто нам... будет намагаться заиграть в свой футбол. Вот что команде притаманно. А я думаю, что Азербайджан поставит крепкую оборону. Поставит такой прям цемент в обороне. Думаю, что французы будут тотально владеть мечом, Тотальный будет контроль. Ведь педопечный Дидье Дышама. Думаю, что Франция будет дуже богато владеть мечем, Но Азербайджан поставит оборону и будет намагаться так вот, Кильян Бапе, Будет Азербайджан страховать, будет биваться. И, возможно, возможно поймает счастливую контратаку. И сможет ее реализовать не просто поймать контратаку и створить момент, а и довести его до гола. Вот. Ну думаю, что Азербайджан вцепится, и я а, еще может, думаю, что для Франции тут за Галин легко не будет. Вот я вам друзья серьезно говорю. То есть, вы думаете, что Франция тут спокойно разгромит и тут даже ничего не интересно и она ведь смотреть этот матч не нужно? Вы друзья глубоко ошибаетесь. Я вам друзья хочу сказать, что вы очень глубоко Ошибаетесь. Я вам, друзья, хочу сказать, что этот матч дуже цикавый. Ну, понятное дело, да, французы фавориты. Я с этим наверное, ну, не спорю. Но, слух это Азербайджан э, забрал очки у Украины. Зарос новый тренер. И все равно какое-то будет эмоциональное поднесение у сборной Азербайджана. Я думаю, что тыска на Азербайджан не будет. Я скажу, команда намагаться эти в свой футбол. Я думаю, что Азербайджан хороший матч проведет. Вот там, друзья, говорю, что Азербайджан проведет отличный матч. Я думаю, що французам будет дуже важко взломать эту оборону Азербайджана. Но в конце концов, думаю, что все-таки взломают. Моя думка француза, думаю... Думаю, что французам за каким-то минимальным рахунком Азербайджан переиграть. Не знаю, друзья, Я думаю, ця эта буде будет 2-0. Ну, вот здесь 2-0, и то, я думаю, еще даже рахунок будет 1-0. Все будут, знаете, вот так до остальных секунд триматься, и французы просто, я не знаю, там, на контратаке забьют. Ну, просто Азербайджан пойдет вперед, появится вот этот шанс, будет прям интрига, как, знаете, вас прям будет интрига до последних волн Но все-таки Франция заберет речка. Ну, думаю, друзья, Франция заберет речка. Но Азербайджан хороший бей, да, вице чемпиона света. Друзья, поверьте моим словам, вот просто поверьте моим словам, что Азербайджан легкой прогулки французам не даст. Легкой прогулки Франции не будет. Вот поверьте, друзья, моим словам. Вот просто поверьте. Я думаю, что Азербайджан тоже гидный бий даст вице чемпиона Свету. Финалистов мы много чемпионата света. Вы поверьте, Азербайджан может сдевать. Вы просто, поверьте моим словам, я думаю, что Азербайджан проведет непоганый футбол. Возможно, сберна Азербайджана выдаст матч жизни. Все возможно. Абсолютно все возможно. Возможно, этот будет матч жизни. В исполненні футболіста Азербайджана. Возможно, зборна Азербайджана вида смач життя і сотворить чудо. Все возможно. Друзі, нічого немає неможливого. Якщо є віра, якщо є віра в результат, все можливо. Друзі, все можливо! І для збірної Азербайджана. Я вважаю, що шанси є. Але, Франция все-таки заберет речка. Ну все-таки заберет. На морально молевых. Но ну, заберет. Заберет все-таки Франция речка. Вот это будет дуже для Франции. Дуже важко. Вот просто поверьте мне. Вот просто поверьте мне. Вот, вот, ребята, я вам серьезно говорю, вот поверьте мне. Вот просто поверьте мне. Вот просто, вот поверьте мне. Я думаю, що Франція переможе. Це буде перемога дуже важка. Прям дуже важка. Вот. Висказався, друзі, Азербайджан потрясаюча зборна. І ніколи не нужна, не потрібно, не потрібно недооцінювати Азербайджан. Не потрібно. Розумієте? Не потрібно цього робити. Это очень сильная сборная. Я вам серьезно говорю. Я вам серьезно говорю. Там футболисты играют в Карабаху. И разгромил. Ну не разгромил, а прямых 3-2. Там потрясающие футболисты. И Азербайджан в скажем так, не до... Азербайджан я... Ну ни в каком разе не потрібно эту сборную недооценивать. Не в яком разе. Это потрясающая сборная, я ее ценю. И желаю только и счастья, как и французам. Вот поверьте мне, что интрига будет до остания хвонтера. Вы вот просто поверьте моим словам, что Азербайджан выдаст хороший матч. И тут абсолютно ничего еще не известно. Вот просто поверьте мне. Вот просто поверьте мне. Это будет очень интересный матч, поверьте мне. У французов потом будет выездный матч против Исландии, Азербайджан с Украиной будет играть. Выездный матч 13 жовтня. И для Украины это будет очень важкий матч. Но это отдельная тема. Это отдельная тема, сейчас у нас Франция-Азербайджан. Потому что моя думка, что Франция с минимальным рахунком Азербайджана проможет. почему сердце предсказывает, что это будет какая-то победа 2-0. Это будет очень важко. Все, друзья, за Аз Азербайджана доброты. Такая добрая сборная в Азербайджана. Доброты. Французам доброты. Вам любви, добра, счастья. Всего самого наикращего, что есть в жизни. А это любовь. Это доброта. Это самое главное. Все, боже вам счастья. Всем пока. Будьте счастливы, друзья.